В народе пошли волнения. Говорят, что цена на орех поднимется до 600 рублей. Несмотря на возросший в последние годы спрос в республике на хорошее кино, картина, снятая в Абхазии и про Абхазию, явление, если не уникальное, то весьма редкое. Тем более, когда фильм охватывает один из самых болезненных периодов нашей истории – послевоенные годы, в которые люди были вынуждены жить в лишениях, оставшись зачастую даже без крыши над головой. Последняя цена как раз об этом, о том, как обычные люди, выживая за счет своего труда и продажи орехов, сталкиваются с жестокостью и беззаконием, от которого их некому защитить. Это премьера 2024 года. Это первый полнометражный фильм Наура, который сразу же как-то выстрелил, был оценен и критиками, и зрителями. Огромное количество наград получил этот фильм, Наур как режиссер. И очень хотелось, чтобы этот фильм увидели в Абхазии. И мы связались с киностудией «Ленфильм», где произведен был этот фильм, и нам благородно разрешили это сделать. Фильм «Последняя цена» дебютировал в этом году на 13-м Московском международном кинофестивале «Будем жить». Там он завоевал 2 награды. Картина удостоилась приза за лучшую мужскую роль, которую получил Рауль Кове, актер Абхазского государственного драмтеатра, а также награду за лучшую режиссуру, присвоенную Науру Гармеле. Фильм создавался при поддержке киностудии «Ленфильм». У меня есть такое убеждение, что кино – это всегда определенное высказывание. Это набор определенных событий, включая сюжетки из какой-то жизни, что-то эмоциональное. И очень часто получается так, что форму, которую мы придумываем и снимаем, она должна подходить к тому, что ты делаешь. И эта история этого фильма, она началась давно. Первый раз я прочитал текст в 2016 году. Я как-то увидел там много иронии, много драмы, потом увидел какие-то свои смыслы, себя увидел в этом фильме. И так получилось, что мы, в общем, здесь стоим. Уже 24-й год. И я что хочу сказать, что Наур Гармеле, он дает этот текст, и я счастлив, что я часть этого высказывания. Спасибо огромное, Наур, что вообще мы с тобой, нас свела судьба. Это вообще потрясающе. Спасибо. Как правильно отметил оператор картины, несмотря на жанр драма, фильм не лишен доли иронии. Он часто обыгрывает темы, близкие всем нам в повседневной жизни, несмотря на прошедшее время. Зачастую даже слишком актуальные. Света нет. Вы заметили. Фонарь возьми. Я мыться. Всю воду не трать. Печку затопить? Затопи, на печке приготовлю. И кром скинь. Так. Персонажами фильма проникаешься в первые же минуты. Они такие же обычные и живые, как и мы, со своими проблемами и недостатками, но тем не менее вызывают симпатию. Чему способствуют и очень хорошо написанные диалоги между героями. Смотри. Интересно. Пускай корова весь день пьет только вот эту воду. Удой увеличится. Молоко станет вкуснее. И из печали выведет. Да, Коля, да. Твоя корова в печали, чтоб ты знал. Не стесняется последняя цена и более мрачных тем. Того, что в школах в первые годы после войны некому учить детей. Что они вынуждены несколькими классами ютиться в уцелевших кабинетах. И что все то, чем страна гордилась, нынче лежит в руинах, за восстановление которых некому взяться. Режиссерский дебют Наура Гармеле вышел очень ярким. Остается надеяться, что он и дальше будет радовать нас подобными картинами. Нестор Инопшба, Сосруко Гухава, Абаза ТВ.